К центральному водопроводу в Емве подключены 18 социальных объектов и многоквартирные дома, в которых проживают 10 тысяч человек. Но очистная станция не обеспечивает качество подаваемой воды. Показатели мутности и цветности не соответствуют санитарным нормам. С водоочисткой большая проблема. По существу вся водоочистка заключается в том, что подкапывают, так как положено, гипохлорид натрия, избавляют от кишечной палочки. Все остальное здесь, сделать лабораторно не могут. Приезжает какая-нибудь тепловая компания, это управляемое их общество, и там уже делают свои анализы. Вот на этом водоочистка по существу заканчивается. Владимир Уйба поручает МинЖКХ и администрации Кнежпогосского района определить технические решения для дальнейшего проектирования и строительства новых очистных сооружений. Ремонтировать старые нецелесообразно. Следующий объект в программе рабочего визита руководителя региона – Кнежпогосская ЦРБ. У нас ремонтируется детская поликлиника под Бережливую. В этом году 2 600 000 выделено средств. Поэтому закончим к 1 сентября. Как рассказала главный врач Ирина Щербович, в этом году больница получила передвижной флюорограф, а на следующей неделе ожидается поступление передвижного маммографа. В целом учреждение оборудованием обеспечено. Не хватает разве что одной машины. Нам бы хотелось, конечно, автомобиль бы хороший, типа Ремобиля, чтобы у нас только ездил на дальнее расстояние. В Ухту, в Сыктывкар, именно одну такую машину. Давайте на цешку запланировать хорошую. Что такое цешка, вы мне скажите? Просите Реомобиль. Реомобиль, конечно. А у нас врача нету к этому Реомобилю. К тому времени я уже с реанимации уйду и уже в цешку. Сядете в Реомобиль. Да. В Кнежпогосскую ЦРБ вскоре поставят автомобиль скорой помощи и аппарат искусственной вентиляции легких. Еще одно поручение Владимира Уйба в адрес регионального Минздрава – изыскать возможность финансирования ремонта крыши главного корпуса больницы. Из-за протечек кровли приходится постоянно ремонтировать палаты в хирургическом отделении. В крестьянско-фермерском хозяйстве Алмазана Междунова 205 голов крупного рогатого скота – овцы, лошади, куры. И это отличный пример того, как можно организовать свое дело на селе, говорит Владимир Уйба. К осени здесь завершится строительство новой фермы на 100 голов. Субсидию 7 миллионов рублей выделил Минсельхоз Республики. Открытие фермы позволит увеличить объемы производства мяса и молока. Свежую и качественную продукцию планируют поставлять жителям Кнежпогосского района, Ухты и Сыктывкара. Вскоре Алмазан Междунов реализует еще один свой проект. На приобретение оборудования для убойной площадки уже выделены 800 000 рублей из бюджета республики и 150 000 из муниципальной казны. В Шушке Владимир Уйба посетил сельский социокультурный центр. Он был построен 6 лет назад. Общая стоимость проекта порядка 18 миллионов рублей. В учреждении есть библиотека, зал на 80 мест, кабинеты для кружковой работы. Сегодня в центре занимаются 7 творческих коллективов. Дети также ходят, выступают, поют. Около 120 мероприятий в год проходит. Подобный центр могут построить и в микрорайоне Ачим. Сегодня учреждение культуры располагается в деревянном здании 1974 года постройки. Фундамент просел и потрескался, стены прогнили, крыша течет. В здании, помимо зрительного зала на 150 мест, кабинета для кружковой работы, располагаются библиотека и игровая комната. От протечек крыши страдают библиотечные фонды. Владимир Уйба просьбу жителей Ачима поддержал. Вопрос строительства социокультурного центра взят в проработку в рамках соглашений с социальными партнерами. Дождик прошел, шифер или съехал. Пришла весна, шифер съехал, опять всех прошел. Так вот он съезжает-то почему? Шифер-то ваш. Потому что у нас стропилы, все уже пролегли. Правильно, о чем я и говорю. Вот, так что надо менять все делать. Совершенно верно. Вот. У вас, говорю, здание само по себе уже не держит. Оно не имеет никакого технологического даже запаса. Рабочая поездка руководителя региона завершилась в поселке Кылтово, где Владимир Уйба посетил Крестовоздвиженский Кылтовский женский монастырь Русской Православной Церкви. Он был основан в конце XIX века и за свою советскую историю повидал многое. Сразу после революции здесь разместились сельхозобщина, затем детская колония, 2 тюрьмы. В 50-х собор использовали как клуб, столовую, склад цемента. Были разрушены купола, водостоки, крыша. В какой-то момент здание оказалось под угрозой развала. И лишь в 1995 году здесь вновь открыли женский монастырь. В сестринском корпусе сегодня проживают монахини, ведутся службы, а добровольцы восстанавливают здание. Сохранившиеся постройки Кылтовского монастыря охраняются государством как памятники архитектуры. Алексей Корчма, Борис Фомичев, телеканал Юрган, Кнежпогосский район.